Всім привіт! Це моє проходження ігри Mafia Definitive Edition. Я на Ютубі новий майбутній лесплейщик. Дану гру вже її проходив. Якщо для когось вона взагалі нова і не знаєте сюжету, то побачите її проходження вперше. Так, звісно, її багато ютуберів вже проходили. Но в мене це проходження на каналі вперше. Тому радий вас бачити на цьому каналі. І тільки розпочинаю свою діяльність, буду дуже вдячний вашими лайками та підпискою. По суті, в цій грі буде проходження сюжета. Не будемо тягнути час і ми розпочинаємо проходження даної гри. Ось, я вже розпочинаю сюжет, нова гра. Ви впевнені так, звісно. Ді, я буду її проходити, напевно, що на низькому цьому на низькому уровні сложності, бо я трошки в'юся, але хоча можна давайте ради контенту попробувати на середній. Я просто хотів її проходити на низькому, але я вже передумав, давайте Буду проходити на середньому. Так як я в перший раз проходжу її на середній, я вже і на низькому проходив. А на середньому пошки буде тяжесті і буде веселіше. так що... Ну ми розпочинаємо. Це ставлю по умовчанню, тобто по стандартному, нічого я міняти не буду. Так що пропускати поїздки я не хочу, обучення можна Ну комусь, як хтось буде її проходити по моїм гайдам, то я її залишу. Ну, розпочинаю сюжет. Так, я, звісно, готовий. Починається заставочна загрузка. Якщо що дивіться, о, і дана гра на російській озвучці. Я нічого переводити не був, то я українську мову знаю, я сам з України. Просто Як розробляли гру, то це було ж, аж... основному англійська, в основному для країн Європи і для... Для сусідів тих тої країни. Так, не будемо засуджувати в політику, в основному це проходження ігри буде. І дивіться, це не тільки на ну, Мафія, буде Мафія друга, GTA 4, Saints Row 2, Saints Row 3, Dread. У uh, мене є... Мафія ну, Definitive Edition друга буде. У uh, мене є ще багато ігор, які ви хочете. І буде ще проходження Watch Dogs, а Dogs 2, Взагалі, легіон поки що не знаю. Іде на ще крім цього в мене будуть відосики по PUBG і... і по цьому ще. І по кесті. Ну кеска, ви самі розумієте, ті, хто її грає, знає, як там все відбувається. Ну, на даний момент я кеску не дуже вмію грати і. Я не знаю, кеска як для... для мене це як якби... Як аркадна стрілялка, то більше багато, знаєте, як і інші ігроки грають. Ну, по суті. Зараз до явіться. Проходження мафії. Infinity Edition. Чому мафія від Infinity Edition? Бо це ж ремейк першої мафії, ті хто не знає. Так, різниця між нею... між першою та другою є. сам сюжет не, був, я не буду спорити, ось це новинка, хоча сам дізнатися. Всі можуть, а на в мене зараз. сюжет. Це навчальні відеоролики. В основному на всіх катстенах я не буду розмовляти. проходил на данном моменте. Я ее проходил так для для себя, честно так. На своем компьютере Юпи Это на канале будет очень. Ты Томи. Томас Анжела. Детектив Норман. Вы один? По своей воле сюда никто не пришел бы, разве что санитарный инспектор. Что вам принести? А, чашку кофе и все. Хочешь глотнуть? Нет, спасибо. Как хочешь. Итак, по телефону ты сказал, что есть предложение ко мне. Все так. Учти, если тебе надо подмазать копа, то ты не по адресу. Мне не нужны никакие партнеры. Хорошо. Я на мели, даже на кофе не хватает. Но у меня кое-что есть. Рассказывай. прошу. Вы давно в городе? Три года. Я начинал в Эмпайр Бэй, и вам поручили дело Морелло в Первый же день. Ну, так в газетах пишут. А тебе-то что? Скверно. Ведь это дело явно не из простых. И что, ты можешь мне помочь? Да, я кое-что знаю. И что же ты хочешь взамен? Неприкосновенность? Или, может быть, деньги? Ничего. Мне нужно защитить родных. А, семья. Это всегда слабое место. И кто же это? Больная мать или жена с кучей детей? Жена и дочка. Я так понял, тебе больше не к кому обратиться. Иначе бы меня тут не было. Печально. Отец всегда говорил мне, что без друзей в этом мире не прожить. Да. Но в моем мире все наоборот. Я не удивлен. Слушай, пока я ничего не могу обещать. Сперва я хочу узнать, что у тебя есть, так что, может, расскажешь? Или будешь тянуть время, пока за тобой не придут. Думаете, я убегу. О, да я это знаю, Томми. Боже, взгляни на себя. Вид паршивый, не спишь ночами. И так часто озираешься, что скоро шею себе свернешь. Сдается мне на хвосте у тебя очень серьезные ребята, и они не отстанут, пока не отправят тебя на дно реки. Выйдешь отсюда без меня и пары шагов не сделаешь. Мы оба это знаем. Но если ты останешься и все мне расскажешь, быть может, проживешь еще достаточно, чтобы отвести дочку под венец. Пожалуй, я заплачу за твой кофе. Эх, знал бы, куда все это приведет. Никогда не знаешь, что ждет за поворотом. Но ведь ты не родился с револьвером в руках. Нет. Я был таксистом еще в 30-м. Я работал ночами, так больше платили. И вот под конец одной из смен я повстречал Поли и Сэма. Трафика на тот час была шикарная, грем. Ах ты, суха! Держись! Скорей, Полли! Здесь такси стоит! Повезло! Двигай! Давай! Че, куда? Неважно. важно. Живо. Так, девица, распочинаем и погоним. У меня на мушке. Здесь. Если нас нагонят, нам конец. А и ты же вы мне момент... не уйдешь. Девица, на данный момент. У тебя уже проблемы. Гони! Как они вообще узнали, где мы будем? Двися, на данный момент я буду проходить, нету нами Сколько? Пока одна. Но могут быть и другие. Держитесь, я кое-что придумал. Что это за типы? Твое дело вести, а не спрашивать. Нам на ту сторону реки. Езжай по мосту, Джулиане. Как скажешь. Как там твоя нога? Болит адски. Как приедем, я разбужу доктора. Но, может, и так пройдет. Все равно я его Эй, а ты чего уж развесил? Не смей подслушивать я просто везу вас туда, куда вы сказали. Вот и вези. Так, тикай, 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 тикай. Не мешай. Я понял, но уже близко. Куда мне вести вас на том берегу? Меня достали твои вопросы. Достали вопросы. Ты тві... тебе а ты куда тебя доставы это? Так, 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 так. Эф, нормально так. Я знаю, где можно срезать. Это их остановить. Делай, что хочешь. Ну добре. Хорошо. Ну буду срезать по, по, -по таким вставостям. Не знаю, как правильно назвать. По Заграждение, по Заграждение, что, правильно назвать. А встали, не так, ладно я не честно украинскую мову разговариваю Так, повертаемся, да, до точки А самое главное, скинуть этих противников Так Спасибо, не скажу. Уже минус три тачки. Пусть я еду город. до самой крайней. До самой ближней, которая возможна. Ах ты, зараза. Ах ты, зараза. В следующий раз возьмем больше ребят. Этого следовало ожидать. Когда босс узнает об этом, он им такой устроит. Идите. Идите все больше и больше. Похоже, они всех подняли. Если не вернемся в свой район, долго мы тут не протянем. Надо двигать домой. А, ну, когда я уже засчитала миссия, что уже можно портаться, нет, тут тебе треба было появиться. Вот, блин. Так, и... Западный портовый мост, давай Так, туда. поехали. Ну, добре, вертаемся на ту Стару. На точку, точніше нас не на стару, на точку вертаємося. Нічого страшного, все добре. Не переживайте, все добре буде. Влітаємося. Ну, скрипти, що зробите, скрипти. Добре, їдемо прямо. Їдемо прямо. Повертаем. О, вот. я не ожидал. Думаешь, у нас тукач? Думаю, тебе лучше помалкивать. Обсудим, когда вернемся в пар. Приезжайте, приезжайте, в маленькую Италию. такое, блин. Савер, а я... близко. А, приехали. Добре. Останови возле бара. Сальери, что ли? Да, тот самый. Ты здесь. Зачем? Ты хочешь награду от Дона или нет? Ну, в чем? А? Поехали. что еще есть, не помешает еще сигареты закрыть. О, Томми, Томми. Я так понял, что Томми, да? Ну, как в Томми быть? Признаш... Я же заплетаюсь. Томас Анджелова да, вот, да, точно, здесь же. Компенсации за твои услуги и ремонт машины. Теперь мы в расчете. Этого должно хватить. Слава. Дон Сальери весьма тебе признателен за все. Если что-то понадобится, деньги в долг, хорошая работа. Только попроси. Дон друзей не забывает. Ясно. Спасибо. И еще. Все это только между нами. Если спросят, откуда деньги, выиграл в покер. А насчет царапин на тачке пытался объехать бабульку на дороге. Все понял? Конечно. До скорого, парень. Сухиды, сухиды мои, блин, уже, нахуй. Ой, за матьки своим. Ну, да. Когда я вскрыл конверт, меня чуть инфаркт не хватил. Деньги на ремонт? Да я бы легко мог купить новую. Я думал над предложением Сэма о работе, но был скорее против. Платят хорошо, но... Связываться с криминалом Лучше бедный живой, чем богатый мертвый. Даже удивительно, как я был далек от этого. Так, глава пройдена. Добре. Всем дякую за мое, как сказать, за мое прохождение. Ой, какие прохождения. Да, за тем, что я... Глава буде проходитись, друга глава буде проходити зовсім скоро. Буквально через пару годин, я так думаю. Ой, яких пару годин. Я вибачайте, брешу. Також. Ну, наступне відео буду намагатися випускати відео по кожен день. Трошки самі розумієте, щоб її трошки монтувати змонтувати треба десь. Підготувати. Ну все. Дякую вам за перегляд. Всем счастливого, гарного дня. Всем удачи, всем бувайте. Пока.